Всем привет, ребят! Сегодня я буду показывать, как сделать самолет. Делаем вот так вот пирамидкой. Вот так пирамидкой. Потом мы делаем вот так вот. Вот так вот. И вот так вот делаем. Вот. Получается какая-то записать. Вот. Вот такую делаем. А потом мы делаем вот так вот там. Потом у вас треугольничек остается, вы его заворачиваете. Получается у вас вот так. Вот. Вы вот так вот делаете тоже пирамидкой. Потом вот так вот. Потом переворачиваете листок. Потом складываем как на видео. Вот так вот. Потом сворачиваете. Сейчас. И у вас получается вот такой вот самолетик. Летает. Всем удачи, всем пока. Вы были на канале Саша Рогачев.